Скорей, скорей на пляж купаться и на лежаках валяться. Сквозь решетку проберусь, первый на лежак взберусь. Лев с доской не пролезает. Ой, а мне живот мешает. Плохо толстым быть, я знаю. Я же прутья раздвигаю. На место прутья я поставил. Панду я в обход направил. Пока панда оббегал, первым я шезлонг занял. Медленно ты, друг, бежишь. Так ты тут не полежишь. Как же классно тут лежать. Вкусности еще жевать. Не буду даже я смотреть. Буду я теперь худеть. Солнце сильно припекало. Мое тело исхудало. Вчера классно загорал. Пока шел, уже устал. Пока львенок вновь застрял, я сквозь прутья пробежал. Видно, слишком похудел. Я по ветру полетел. Змеям дай поуправлять. Друга нужно мне спасать. Друга я с небес спустил, едой вкусной угостил. Мышцы начали качать, чтоб за ветром не летать. Вновь на пляж вдвоем шагали, водный скутер увидали. Мишка очень сильным стал и меня не пропускал. Не зря мышцы я качал, первым к скутеру примчал. Светит солнце, тру-ля-ля, загораем, ой-ля-ля. Пока я тут загорал, львенок в море мой пропал. Больших волн я не боюсь, я на помощь к львенку мчусь. В море глубоко нырял и акулу повстречал. От зубаста я спасался и на буй верхом забрался. Хватит мне тут загорать, папу нужно выручать. Надувной я круг хватаю, папе я его бросаю. Круг акула прокусила, испугалась и уплыла. Где малыш мой, я не знаю, реки слез я проливаю. Папа, чтоб ты не грустил, за вкусняшкой я ходил. Я разгон вот набираю, в воду я почти ныряю. Передумал я нырять. Дно в бассейне не достать. Я за птичку ухватился и на бортик приземлился. В воду, львенок, залезай, зря ты время не теряй. Чтоб в воде не утонуть, круги нужно натянуть. В круги только нарядился, по земле в них покатился. Кто-нибудь остановите и из кругов меня спасите. Тебя в воду опущу, плавать научить хочу. Рано нам в воде плескаться, тут давай тренироваться. Львенок так тренировался, что вдруг в землю закопался. Ложись в скейт, теперь греби, и словно ты в воде плыви. Я гребу, я рассекаю, я по суше уплываю. Я к бассейну прикатился, и к другим в заплыв я влился. Вот так греб, не замечал, бассейн первым проплывал. Вот такой я молодец, плаваю как огурец. Бассейн будет закрываться, малыш, хватит уж купаться. Плавать весело, ура, буду плавать до утра. Что доставили тут нам? Что в коробках, что же там? Папе я помочь решила, все коробки загрузила. Схему сборки я достала и себе кровать собрала. Можешь схему не давать, без нее смогу собрать. Я крутил, пилил, строгал, и кровать я вмиг собрал. Как я смог тут очутиться, и теперь как вниз спуститься? Прыжок вниз я совершаю, люстру вдруг я обрываю. Мы кровать, как увидали, на нее спать залезали. Но в ней что-то открутилось, и она вмиг развалилась. Не пущу! Все уходите! Вы в своих кроватях спите!
Одеяло прицепила, в гамаке я спать решила. Мы к родителям спешили, одеяло их стащили. Я под утро замерзал, а одеяло кто украл? Дети в гамаках поспали, у них крылья вырастали. Нужно ветром мне лететь, чтобы в туалет успеть. Плату здесь я собираю, эскалатор охраняю. Если хочешь вниз спуститься, монетой нужно поделиться. Не хочу с тобой делиться, рядом я смогу спуститься. Эскалатор вверх бежит, львенок вниз быстрее мчит. Эскалатор побеждает, он меня вверх поднимает. Как же нужно исхитриться, чтобы вниз быстрее спуститься. На доске я вниз скатился, но вверху вновь очутился. Плати и езжай тут. Нет монеток для тебя. Кое-что придумал я. Эй, малышка, погоди. За веревку вниз тяни. Баннер со стены спустили, эскалатор застелили. Я на баннер залезаю, словно с горки вниз съезжаю. Ах ты, львенок, вот нахал, он бесплатно вниз съезжал. От оплаты откажусь, лучше с горки я скачусь. Че-че-че, не станем деньги отдавать, бесплатно веселее съезжать. Да, я ведьму обхитрил, только воду я забыл. Ведьму снова я дразнил, вмиг бутылки получил. Вместо спрайта так случилось, привидение появилось. Пока поезда тут нет, на него куплю билет. Нажать кнопку я не смог, в этом львенок мне помог. Вот и поезд мой прибыл, я в вагончик заскочил. Поезд сквозь меня промчался, я ж на станции остался. Надо это исправлять. Чтоб тебя отправить в путь, нужно на тебя подуть. Грузовик я прикатил, ветродуй установил. Вентилятор запускаем и машинкой управляем. Спасибо, львенок, круто! Ветер в зонтике пускали, в класс богатый мы примчали. В золотой класс заходите, но сначала заплатите. Если нечем заплатить, не стану я тебя учить. А? Класс обычный проходи, там уроки ты учи. С львом учиться начинаем. Мы веселье продолжаем. Звонка трели раздавались, и на отдых мы помчались. Одну монетку я вручаю, одну дольку получаю. Цифры кто не изучает, тот все денежки теряет. Что вы, девочки, творите? Монету лишь одну платите. Откуда львенок этот взялся? План обмана не удался. К туалету подбегаем, где для девочек, не знаем. На уроки вы тусили, вас читать не научили. Звон мы снова услыхали. Класс обычный мы помчали. Учиться мы всему решили и учителей сменили. Хватит нам уж веселиться. Ну а вам пора катиться. В бизнес-класс скорее идите и места свои займите. А вы садитесь сюда. В небо самолет взлетал, кабан кушать заказал. Пили, чавкали, жевали, пол едою забросали. Ой, как некультурно. Так, в проходе насорили и еще арбуз просили. Я заказ несла, спешила, поскользнулась, уронила. Носорог арбуз так ждал, тот к нему и прилетал. Кабан недолго хохотал, на пятак арбуз упал. Вот так мусора собрали, самолет ним наклоняли. В чистоту мы поспешили, самолет перекосили.
Здесь опасно оставаться. Мне пора скорее спасаться. Всех пилот наш напугал. С парашютом он удрал. Парашюты мы хватали, в очередь к дверям вставали. Что же нам, кабан, хватать? Парашютов не сыскать. К малышу сейчас пойдем, парашют его возьмем. Носорог, кабан так злились, что в дыру вдруг провалились. Лапки я штурвал хватаю, самолетом управляю. Я по струнам ударяю, супер-музыку играю. Ты гитару убирай и с сестренкой поиграй. Не умеешь ты брончать, можешь ты ее сломать. В манеж сестренку отправляю, вновь гитару я хватаю. Я ступеньки тут собрала, из манежа вылезала. Вот за шторку я схватилась, раз, удачно приземлилась. Из дверей я выползаю, душный дом я оставляю. Что такое тут гудит? Что там вкусное лежит? Хватит мед мне тут жевать, пойду дальше я гулять. Кто ворует мед у нас? Жалим мы того сейчас. Что здесь вкусное лежит? Что за гадость? Пусть летит. Воришку некогда кусать, нужно улей наш спасать. Корм я шарика хватаю, полный рот им набиваю. Лучше б шарик корм тот ел, мой животик заболел. Доктор, львице плохо стало. Ой, куда сестра пропала? Куда скорая помчала и сестру куда забрала? Я такого не хотел, за сестрой не досмотрел. Простите меня, я виноват. Мчим тогда скорее домой. Вот тебе подарок мой. Группу мы с сестрой создали, громко музыку играли.